Попытка ограбления холодильника с пивом закончилась для злоумышленника крайне неудачно, когда кулер с напитками рухнул прямо на него. Ролик, снятый с помощью камеры наблюдения, показывает, как один из грабителей попытался открыть холодильник, но у него ничего не получилось. На помощь к нему приходит приятель, держащий над головой куртку, явно пытаясь скрыть свое лицо от камеры. Мужчина решил, что все получится, если дернуть дверцу холодильника посильнее, но сильный рывок лишь способствовал тому, что тяжелый холодильник упал прямо на него. Впрочем, не похоже, что злоумышленник сильно пострадал. Подельник помог ему выбраться из-под кулера, после чего они поспешно сбежали с места преступления.